Мастерская образа. Я с вами ваша ведущая Лозовая Анастасия, независимый эксперт красоты. Наша миссия – сделать человека прекрасным, но благодаря экопродуктам. Оставайтесь с нами. Скоро я вас познакомлю с нашей прекрасной героиней, которую зовут Наталья Леонидовна. Она обратилась в нашу редакцию с просьбой помочь ей при воплощении ее образа. Наталья необычный человек, она уже актриса, телеведущая и еще тренер актерского мастерства. Мы должны узнать истинную цель ее визита. Какая причина обращения в нашу передачу на самом деле, какой шаг ее подтолкнул. Пойдемте посмотрим и познакомимся с ней вместе. Ваше письмо и буквально недавно, я знакомилась с ним. Не рада вас видеть в нашей передаче «Мастерская образов». Нашим зрителям тоже будет достаточно интересно узнать, какой все же повод вас привел. Есть ли какое-то особенное событие, которое повлияло на ваше решение? Ну вот у меня ожидает такое действительно супер событие. Меня пригласили в дом к нашим шоу звездам. И персону, естественно, я должна соответствовать. Как бы был такой период жизни, я решила, что зачем иметь имидж, зачем кому это надо и так далее. Так как я стала изменена жизнь, да, и вдруг я получила, как говорится, востребован приглашение. Да, я решила полностью изменить имидж, но я выбираю, потому что меня интересует качественная косметика, естественные какие-то краски, очень нежные, тонкое какое-то прикосновение к образу. Вот, и я выбрала вас. Давайте не будем медлить. Наконец-то я вас познакомлю с нашими специалистами. Все уже разработали образ, ориентир, цвет. Вот. Я желаю вам приятного наслаждения, получения процедуры. Мы познакомились сейчас с Ольгой, которая, соответственно, вам сделает прекрасный образ. Начнет, да? Расскажите пару слов о цвете, который мы хотим достичь, что это может быть. Ну, сейчас у клиенты цвет на концах относительно темный, да, то есть мы понимаем, что, в общем-то, ей подошел более светлый оттенок, да. Это не значит, что она должна быть блондинкой, но любой золотистый оттенок он освежает все время. Чем женщина старше, тем ей хочется быть моложе. Поэтому мы корни вам красим чуть-чуть светлее того, что у вас было, но для того, чтобы это имело красивый эффект, мы концы рассветлим. То есть сейчас есть очень много современных техник, калифорнийское мелирование, венецианское мелирование. То есть мы сделаем что-то похожее вот на это. Будет супер, я не сомневаюсь. До встречи. перламутр, мы его убираем вообще. Да, серый перламутр, это тоже помада, но качество непонятно, все-таки это уход за губами. Цвет подобран в принципе верно.
Давайте мы пока оставим вам этот цвет, будем ориентироваться. Пусть будет. Ну, карандаш коричневый под вопросом, вообще мы его, мне кажется, убираем. Что мы добавим в вашу косметичку? Сейчас посмотрим после нанесения макияжа. Давайте приступим. Наталья, я вас поздравляю с обновленным образом. Вы улыбаетесь, это уже самое главное. Говорит о том, что специалисты попали в цель, куда метили, да? Как ваше отражение в зеркале? Вас устраивает? Во-первых, я не ожидала, что такие люди, что я переписала все такой подход, индивидуальный раз, во-вторых, косметика потрясающая. Самое главное, что вам понравилось? Мне вообще понравилось все. Я даже ощущалась мне понравилось, например, проявляющаяся. Как вы ощущаете себя? Как будто я в какой-то чистый источник погрузилась и молодилась. Класс. А давайте, чтобы наш образ все-таки гармонировал еще больше с одеждой. Вот у вас великолепная прическа, так даже покажем зрителям. Давайте проедем в шоурум итальянской одежды, вот, чтобы мы могли выбрать вам соответствующий наряд. Стилист нам поможет в этом. Пойдемте скорее, я думаю, ждут. Мы уже приехали в шоурум, называется магазин Прикид эксклюзивных итальянских вещей. Наталья уже вошла во вкус и быстренько ищет себе, но по стилистическим решениям приглянулись уже два костюмчика, да, мы уже посмотрели. Это платье с таким вот украшением, при том в виде шарфа. Длина соответствующая, лето на улице, легкие, текстура ткани, вот, и брючки и такая вот, да, блузка, кофта, то есть, конечно, это нужно мерить, да? Да. Вот, мы пойдем примерим, настроение предвкушения уже есть, сейчас посмотрим на Наталью уже в этом одеянии. Да.
сижу и наблюдаю за своим новым состоянием. У меня такое радостное внутри настроение какого-то такого праздника, нового образа. Я себя ощущаю совсем по-другому. Вот и каждому человеку, зрителю советую прийти, обратиться в студию образа и постараться увидеть себя с другой стороны. Вот я никогда не думала, что я буду сидеть здесь, значит, в новом платье, в новом образе, новой прическе, с прекрасным настроением. И вот благодаря Анастасии, продюсеру студии образа, я получила такое колоссальное удовольствие, очень благодарна. Было такое состояние апатии или чего-то такого уже застывшего. А сейчас у меня как будто внутри река жизни течет. Я на себя смотрю по-другому. Так и хочется и похулиганить, и хочется посмеяться над собой, и хочется обновиться, но полностью. Очень благодарна. Это дорогого стоит. Поэтому советую каждому из вас написать студию, прийти сюда и пройти вот этот день среди этого времени, там час, минута, каждый раз меняется программа, приходят новые лица, замечательные операторы, Володя, все талантливые люди с таким хорошим образованием, просто звезды, таланты. А самое главное, что какая идея прекрасная, каждого человечка взять любого, маленького, и провести, и дать ему вот эту звезду путеводную, да, которая загорается, и ты ощущаешь эту звезду над собой, и ощущаешь себя звездой, понимаете? И ты можешь пойти и в прошлое, и в будущее, и в настоящее. Прекрасно. Послушала ваш спич по-молодежному. От передачи я вам презентую такую вот сумочку газетного формата. Она очень большого размера. Здесь подойдет для ваших эскизов. Может быть, что-то вот у вас. Желаю творческих начал, продолжения. Радуйте своих студентов. И желаю вам отлично сходить в гости к звездам. Наконец-то вы на себе прочувствовали все экопродукты. Ну, то, что вы светитесь, это видно и по глазам, и по настроению, да? Это вам. Спасибо. Еще, конечно, вот все цветы, вам приятные ароматы. Такой мини, да, вот. Так что я очень рада. Если захотите, до новых встреч. У нас еще много разных есть новинок, экскурсий в мире моды и красоты. Спасибо большое. Ждем вас снова. А с вами была я, Вязовая Анастасия. Желаю вам прекрасного дня, каждой минуты. До новых встреч!